Начался наш поход от деревни и одноименной реки Нюхча, у которой мы сделали стапель. Добирались мы до Беломорска на поезде. В 3 часа ночи, закончив носить вещи от станции до лагеря, мы легли спать в предварительно установленной палатке. Утром Нюхча встретила нас дождиком. После обеда выглянуло солнце, и мы начали наш 20-дневный поход по Белому морю. Устье Нюхчи оказалось живописным, с небольшими порогами и подводными камнями. В первый ходовой день мы ушли подальше от деревни, чтобы поставить лагерь еще на материке. Материк по местной традиции встретил нас роем комаров, но после того, как мы развели огонь, их интерес к нам уменьшился. Вторая ночевка в таком мягком одеяле. Конец дня наградил нас прекрасным закатом. Проснувшись, мы отправились к нашему первому острову, по дороге остановившись на материке и посетив избу. Остров Большой Карипалка, на котором мы впервые ночевали вдали от материка, оказался состоящим из горной породы, в которой было много ванн с пресной водой. На обычном каремате ночевать на огромном камне совсем некомфортно, особенно после предыдущей кровати из высокого мха. На вершине острова геодезийский пункт, разрушенный то ли природой, то ли еще чем-то. Наша стоянка вон там внизу. Следующий остров Хидостров находился на расстоянии 10 километров. Переход к нему был разбавлен небольшим волнением в море и попутным ветром. Мы остановились на южной части острова на восточном пляже.
такой лесной постели использование коврика становится бессмысленным. Очень мягко. Неподалеку в лесу мы нашли уютную туристическую стоянку, но сами остались на прежнем месте, на берегу, так как там намного меньше насекомых. Воспользовавшись дневкой, я сделал радиалку вокруг острова, по дороге обнаружив мертвое животное, которое сдали казалось весьма угрожающим. Этот остров мне напомнил Калининградскую область. Море, сосны, песок и полупрозрачные камушки янтарного цвета. С северного края острова виднелась следующая наша цель – остров Каткана. На отливном течении нашла колонию мидий, которую было решено приготовить на решетке. Стоит отметить, у запеченных на решетке мидий оказалось намного меньше песка, чем если бы их просто отварить. Вообще рассчитывать на мидии как на средство пропитания не стоит. Это скорее приятное дополнение к питанию. Не знаю, если видно, вот это вот все сырое, это отлив, сколько воды ушло. И на горизонте там вот суша идет практически до соседних островов. Это литераль сейчас покроется водой, и мы в ту сторону это все будем проходить до следующих островов. Этот остров в форме косы, который мы сейчас пройдем по побережью и дальше отправимся. По дороге к следующей цели мы напоролись на литераль, но благо вода быстро прибывала, и через час мы смогли сесть в байдарки. По пути мы подошли к острову Баклан, на который в отлив можно попасть с острова Хидостров. Тащил лодку к берегу, и пока фотографировал на острове, вон она уже лодка, где оказалась. Такие приливы. Погода быстро менялась, и мы отправились в путь. Остров Каткана встретил нас выглянувшим солнцем и отличными пейзажами. В центре острова находятся две стоянки – туристическая и рыболовная изба, на расстоянии 150 метров друг от друга.
Каткана, пожалуй, один из самых атмосферных островов Онежской губы. Меня постоянно не покидало чувство сакральности этого места. Остров состоит из 3 полуостровов, один из которых имеет 2 возвышенности. Прилив остров соединен узким перешейком, в центре которого расположен сквер из величественных сосен, обдуваемых со всех сторон. В этом месте мы расположили наш лагерь на туристической стоянке. На следующий день пошел дождь, но мы даже и не собирались покидать это прекрасное место, ведь остров нам не показал еще все свои красоты. Костер горел плохо мотивированно, а сильный ветер сдувал тепло с стенок котелка, и вода закипала плохо. Самое интересное, на этой стоянке у нас не оставалось вообще углей в кострище. Наверное, это связано с обдуваемостью стоянки, так как я тот еще ориентировщик, только со 2-й попытки я нашел ванны с пресной водой, которая расположена на северо-восточной части острова. Здесь же располагается песчаная бухта. На 3-й день в ней мы встретили группу из 2 катамаранов. Поскольку ванны с пресной водой находятся в 1,5 километрах от лагеря, воду мы брали из колодца, который находится неподалеку по побережью возле избы. Пока Дмитрий занимался баней, я отправился погулять в лесополосу, в которую вела странная тропа от избы. У меня было постоянное чувство, что на островах кто-то живет. Я постоянно встречал узкие звериные тропы, но встретить зверя так не удалось. Возможно, кто-то знает, череп какого животного я нашел в лесу. И шел, и наткнулся на звериную тропу. По ней иду. Не знаю, куда она меня заведет. Походная баня, пожалуй, не нуждается в комментариях. Каткана не хотел нас отпускать, и мы не смогли выйти с первой попытки в море. Сильный боковой ветер сдувал нас. Море покрылось барашками. Только со 2-й попытки мы смогли выйти, но из-за ветра пришлось уйти в сторону от маршрута к острову Большой Кузьмин. Прогулявшись вокруг Большого Кузьмина на следующий день, остров показался могилой кораблей. Повсюду стояли скелеты, когда-то ходившие по этим водам. На северо-западе острова есть песчаная бухта, оголяющая каменные валуны в отлив. Собрав лагерь, отправились в 10-километровый переход до острова Кондостров, обойдя его с восточной стороны и зайдя в северную песчаную бухту. В бухте стоял катамаран «Формула 670», в экипаже которого было всего 2 мужчины, остальные женщины и дети. Экипаж катамарана оставили после себя прекрасную стоянку. По утверждению капитана катамарана, все оборудованные туристические стоянки были сделаны им, так как он много лет ходит в эти места. Бухта в прилив полностью покрывается водой, а в отлив вода уходит приблизительно на 300 метров, что для этого острова не рекорд. В западной бухте Кондострова
Вода уходит приблизительно на 850 метров в отлив. На следующий день решили пройтись пешком до развалин монастыря. Просека, ведущая к монастырю с нашей стороны, заросла практически полностью. Было решено идти через пляж Западной бухты, немного заплутав по моей вине, так как навигатор был только у меня. Прошли несколько небольших бухт. Мы прогулялись по лесной чаще. Попали на пляж Большой Западной бухты, длина которого составляла 2,5 километра. Масштаб отлива просто поражал. Дойдя до южной части пляжа, свернули в лес, на тропу, которая пересекала ту часть просеки, которая заросла относительно не сильно, и по ней мы отправились в сторону развалин монастыря. Не дойдя до развалин, наткнулись на источник с крестом. Это единственная питьевая вода за весь наш поход, которую мы пили без предварительного кипячения. Она была кристально чистая. Возле развалин монастыря расположилась рыбацкая изба. Монастырский причал был сделан из насыпи больших валунов, которые обильно замаскировали водоросли. К сожалению, от самого монастыря остался только фундамент из больших камней. Ранее упомянутая просека соединяла южную часть острова с северной. На южной находился монастырь, а на северной предположительно зона. На обратном пути я наткнулся на развалины этой зоны. Северная часть просеки сохранилась только у самого моря. Несколько дней мы провели на этом острове. Позавтракав блинами с черникой, отправились дальше. Мы преодолели 20 километров до следующей нашей цели – островов Степановой Луды, обойдя острова Безымянный, Патулай, Длинный и Кутульда, заодно посетив добротную избу на маленьком острове. Остановиться мы решили на острове Бережной, который является частью Степановых Луд. Место для ночевки нам любезно уступил выездной детский лагерь, на месте которого мы поставили палатки. Начали готовить морскую капусту, которую я насобирал на литерале неподалеку. На завтрак был омлет уже с замаринованной капустой. Неподалеку от места ночевки были маленькие ванночки, в которых можно было пополнить запас пресной воды. Это был отличный ходовой день с солнышком.
недолго найти место для стоянки, в итоге прошли 22 километра до острова Шагланцы. Дмитрий, осматривая остров, наткнулся на молодого медведя. Он попал на остров в отлив и не мог уйти, так как начался прилив. Эту ночь нам пришлось провести на острове с медведем. Утром мы перебрались на остров Бережной Сосновец, который находился неподалеку. На его северной части есть отличная туристическая стоянка, которую мы не стали игнорировать своим присутствием. Недалеко от стоянки возвышается гора, у склонов и подножья которой я собирал чернику. Самая северная часть острова – это островок, на который можно попасть в отлив. На нем находится заброшенная изба. Ирина иногда нас баловала пловом. Прогуливаясь по побережью, я наткнулся на еще одну стоянку. Тогда я еще не знал, что на этой стоянке мы застрянем на несколько дней из-за непогоды. Сильный боковой ветер, который дул в сторону моря, не выпускал нас с острова. Выждав нужный момент, нам все же удалось вырваться. Мы встретили интересное насекомое. Возможно, кто-то может подсказать, как оно называется. Облазив в интернет, я так и не получил нужного ответа. Вырвавшись из крепких лап острова Бережной Сосновец, мы остановились немного не доходя до мыса Медвежий на материке. Обнаружив, что наш лагерь стоит прямо на Медвежьей тропе, мы попытались максимально обозначить свое присутствие. Этот день завершался прекрасным кровавым закатом, возможно, намекая на соседство с хозяином леса. Утром следующего дня мы перебрались на остров Райдостров, который располагался вблизи Сумострова. На нем оказалась старенькая стоянка.
Последний переход мы совершили к островам Сосновцы, которые находились вблизи деревни Вирма, до которой можно в отлив перебраться пешком. Обустроив лагерь и разведя огонь, наслаждались последними мгновениями похода по Белому морю. Как бы далеко мы ни забирались от материка, постоянно встречали людей. На обратной стороне острова, на котором мы устроились на последнюю ночевку, стоял лагерь байдарочников из Москвы, которые угостили меня лисичками, за что им огромное спасибо и привет. Также передаю привет экипажам парусных катамаранов, которые мы встречали на островах. Огромная благодарность Дмитрию, Ирине и Ване, без которых не было бы данного похода. Спасибо за просмотр, до встречи в море.